Привет! Добро пожаловать на мой канал по-русски издалека. И как всегда, с вами ваш хост Сергей. Сегодня у меня появилась новая идея. В этом видео я буду оценивать фрукты от категории бяка, которые мне совсем не нравятся, до высшей категории «Я не могу жить без них». В этом видео вы сможете узнать названия фруктов по-русски, а также вы научитесь говорить о вкусах еды. Ну что, вы готовы? Поехали! Итак, как вы видите, в этом рейтинге у меня есть 6 категорий. И самая верхняя категория называется «Не могу жить без». То есть без этих фруктов я не могу жить. Мне очень трудно жить без них. Вторая категория чуть пониже называется «Вкуснятина». То есть это очень вкусно. Я могу без этого жить, но это очень вкусно. Третья категория просто вкусно. Да, это вкусно. Это неплохо, это вкусно. Да, и потом чуть ниже категория называется неплохо. Да, то есть я ем это неплохо. То есть это не очень вкусно, но это неплохо. Потом предпоследняя категория называется съедобно. То есть я могу это есть, но мне не очень нравится. И последняя категория называется бяка. Да, бяка значит так, бяка, очень невкусно. Вот, ну давайте начнем, значит, с нашего первого фрукта. И первым фруктом будет у нас мандарин. Как вы знаете, мандарины это такие круглые, оранжевые и очень кисло-сладкие фрукты. И их очень легко открывать, да, снимать с них шкурку. Да. У нас есть шкурка, давайте запишем, шкурка, да, шкурка мандариновая или кожица, тоже можно назвать, кожица мандарина. Вот. И кожица или шкурка мандарина, ее легко снимать, да, поэтому мне очень нравятся мандарины. Поэтому я скажу, что это просто вкусно. Да, мандарины – это просто вкусно. А следующий фрукт – это такой экзотический фрукт. Он называется, я не помню название, но мы просто говорим змеиный фрукт, потому что кожа этого фрукта похожа на змею. И, честно говоря, я пробовал этот фрукт только один раз, и мне совсем не понравилось. Он очень кислый и невкусный. Поэтому бяка. Да. Он очень выглядит интересно, но на вкус мне совсем не понравилось. Да, очень кислый. Давайте новое слово. Кислый. Да, кислый. Угу. Значит, вот это. Очень кислый. И следующий фрукт. Это черешня. Да? У нас есть вишня, а есть черешня. Черешня это растет в России, этот фрукт, и это более сладкий фрукт. Вот. И, конечно, я очень давно не ел черешню, но я очень люблю черешню. Когда я был маленький, я ездил в Анапу, это на Черном море, и мы ели там очень много черешни. Поэтому, конечно, черешня занимает рейтинг вкуснятина. Да, вкуснятина. Следующий фрукт называется лонган, или лансат, точнее, лансат. Да, или по-вьетнамски мы называем его бом-бом. Вот. Это очень необычный фрукт. У него такой, как сказать, вкус немножко сладкий и немножко такой, я бы сказал, кисленький, но не сильно, да, и очень такой легкий аромат, да, и одна проблема, он очень липкий, да, липкий,
Давайте напишем. Липкий, да, это, да, липкий. Ой, секундочку. Липкий — это вот когда он прилипает к рукам очень сильно, да, вот так. Липкий. Вот. Поэтому я бы сказал, что это не супер вкусно, но это просто вкусно. Да, мне нравится. Но вот иногда бывает вот эта липкость, поэтому, наверное, все-таки я не могу много его есть. Наверное, неплохо, я скажу. Следующий фрукт — гуава. Я не знаю, если вы знакомы с гуавой, но это такой зеленый фрукт, и внутри обычно он белый, но иногда розовый. Как правило, гуава, она очень твердая на вкус. И если ты не готов к ней, ты можешь сломать себе зубы. Да, она очень твердая. Твердая. Да, вот. И поэтому иногда гуава бывает мягкая, но, как правило, она твердая. И у нее нет большого, сильного вкуса. Поэтому гуава отнесется к категории съедобно. Да, то есть я могу есть гуаву, но не небольшой фанат гуавы. А следующий фрукт — это мангостин. Мангостины — это такие немножко темно-фиолетовые фрукты внутри, которые похожи на чесночок, да, на чеснок. Вот. И вот лангсат тоже похож на чеснок, но у него такой более, как сказать, водянистая консистенция, а у мангостина более мягкая такая кремовая консистенция. Вот. И я очень люблю мангостин, поэтому я скажу, что вкуснятина. Конечно. Следующий фрукт — это джекфрут. Если вы не знакомы с джекфрутом, это один из самых больших фруктов в мире. Вес одного фрукта может доходить до 50 килограмм, насколько я знаю. То есть, представляете, моя жена — это как один джекфрут. Вот. Если я говорю неправду, напишите в комментариях. Но я думаю, что 50 килограмм, да. И когда я первый раз почувствовал запах джекфрута, для меня это было как будто бы вкус жвачки Хуба-Буба. Я не знаю, если вы знаете такую жвачку, но когда я был маленький, вот этот химический, ненатуральный вкус, который нам так сильно нравился. И на самом деле для джекфрута это натуральный фрукт. Поэтому я думаю, что он очень вкусный, но, как сказать, я не могу много его есть, да, тоже консистенция чуть-чуть твердая, поэтому просто вкусно, скажем так. Следующий фрукт, это называется сахарное яблоко. Да, сахарное яблоко, конечно, это совсем не яблоко, но он очень сладкий, прямо невероятно. И такой кремовый, такой мягкий, такой просто вот прекрасный. Одна проблема, что у него очень много семечек, да, очень много семян, да, мы говорим семена, вот, это семена, да, их очень много, поэтому может быть немножко трудно, как сказать, его есть, все время нужно доставать семена. Поэтому я скажу, что это вкуснятина, конечно, но она, может быть, не могу есть всегда, потому что трудно его есть немножко. Вот. Но вкус мне очень нравится. Следующий фрукт — это лонган. Это такие маленькие шарики. Они, как правило, такого светло-коричневого цвета. И они растут на таких веточках. То есть похоже, как будто бы такой виноград. Да, но это не виноград, это лонган, да. И вкус у него, ну, такой сладкий, но не очень, как сказать, не очень вкусный такой, да, я бы сказал, нормальный. Да, но я думаю, неплохо. Следующий фрукт, давайте посмотрим какие-то более знакомые фрукты, например, груша. Да, я думаю, что все знакомы с грушей. Когда я был маленький, я очень любил есть груши. Сейчас я думаю, что я могу и есть, но тоже
не это какой-то супер для меня вкус, поэтому тоже неплохо. Следующий фрукт, я думаю, очень важный фрукт. И, конечно, я сделаю вот так. Бананы. Я не могу без них жить. Да, потому что, я не знаю, для меня бананы с самого детства это были самые такие вкусные фрукты, и они были очень дорогие в России, поэтому мы называли их съедобное золото, да, то есть золото, которое можно есть. Вот. Но сейчас я живу во Вьетнаме, и, казалось бы, здесь так много бананов и так много других более интересных экзотических фруктов. Это правда. Но для меня каждый день должны быть бананы. Я всегда ем на завтрак бананы. Бананы для меня, я делаю с них смузи, я делаю с ними кашу, потому что я не использую сахар, поэтому я добавляю бананы в кашу вместо сахара. Такой натуральный сахар. Вот, поэтому, да, я не могу без них жить. Вот. Следующий фрукт, это будет у нас авокадо. Да, многие люди скажут, авокадо – это фрукт или овощ. Конечно, это фрукт. Особенно во Вьетнаме обычно люди используют авокадо в смузи. Никто во вьетнамской кухне не использует авокадо в соленых блюдах. Здесь все используют только в сладких блюдах. Это смузи, это авокадо со сгущенным молоком, это разные десерты с авокадо, мороженое с авокадо, и никто не делает авокадо-тост. Ну, то есть люди делают, но для иностранцев, не для вьетнамцев, как правило. Это их нетрадиционная еда. Я люблю авокадо, но я могу без него жить, да. Поэтому я скажу, что это просто вкусно, да. Следующий фрукт – это помело. Помело – это такой большой, круглый фрукт, это тоже цитрусовый, из семейства цитрусовых. И, как правило, помело имеет такой легкий вкус, но она может быть не очень такая сладкая и чуть-чуть горькая. Да, у нас есть слово горький. Горький. Вот. Горький это слово. Горький. Угу. Да, горький вкус. Но мне нравится. Мне нравится помело, но не тоже большой фанат. Поэтому скажу, неплохо. Вот. Помело это неплохо. Однако вот его брат или кузен грейпфрут, вот это вкусно. Вот это мне нравится, да. Я думаю, что грейпфрут очень вкусный, хотя он бывает горький, но если вы найдете очень хороший грейпфрут, он будет очень классный. Да. Следующий фрукт, который я считаю тоже очень вкусным, но, может быть, раньше для меня это был, наверное, самый такой интересный, вкусный фрукт, и для многих русских людей, конечно, это манго. Но сейчас я думаю, что манго это, вкуснятина. Вот я не знаю, либо вкуснятина, либо просто вкусно, потому что раньше я очень любил манго, сейчас нормально, да. Я думаю, что манго пусть будет просто вкусно. Вот. Следующий фрукт, какой возьмем? Давайте возьмем какой-нибудь наш более знакомый фрукт, например, арбуз. Вот. Арбуз, я считаю, что это просто вкусно. Да, он не, как правило, сильный вкус. Проблема, что во Вьетнаме я не ем много арбузов, так как здесь люди используют химикаты. Они добавляют разную химию в арбузы и иногда подслащают, поэтому у меня такие смешанные чувства. Но вообще мне нравятся арбузы, да. Это вкусно. Вот. Следующий фрукт – это киви. Киви, я думаю, что это очень переоцененный фрукт, он просто неплохой. Да, он не очень вкусный, но не какой-то невкусный, да. Поэтому, опять же, я думаю, просто неплохо. Да, интересное у него, вот эта кожица, она такая немножко пушистая, да, как у животного, как у птички.
но на вкус он довольно обычный. А другой фрукт, без которого я не могу жить, это ананас. Да, у меня дома есть ананас почти каждый день. Конечно, бананы есть каждый день. Если дома нет бананов, это плохо, это ужасно. Я все бросаю и бегу покупать бананы. У меня всегда должно быть дома как минимум, не знаю, 20-30 бананов. И я покупаю всегда на рынке 2-3 ананаса. И я съедаю примерно пол ананаса каждый день. Опять же, во Вьетнаме это очень дешево. И ананас очень классный фрукт. Он хорошо сочетается с бананом и помогает также восстанавливаться после тренировок. Если вы занимаетесь спортом, если вы много бегаете, или если вы поднимаете тяжелые веса, то ананас хорошо помогает восстанавливать ваши мышечные ткани. Вот такие дела. Так, смотрим дальше. Какие еще фрукты здесь есть у нас? Ну конечно, яблоко. Яблоко, вы знаете, в России, когда я был маленький, я ел так много яблок, что мне уже они не очень сильно нравятся. Моя жена, она очень любит яблоки. Но для меня это просто неплохо. Это вкусно, но я могу жить без яблок совсем, без проблем. Следующий фрукт – это персик. Вот персики, я думаю, что это вкуснятина. К сожалению, живя во Вьетнаме, я очень редко ем персики, потому что здесь они не растут. И иногда я покупаю, очень редко, они дорогие, импортированные. И это экзотика для нас, персики, поэтому я думаю, что это вкуснятина. Я очень люблю. Они такие сочные, да? Сочный. Очень хорошее слово. Сочный. Вот, да, они очень сочные, эти персики, поэтому, да, это все, персики я обожаю. Но, конечно, могу жить без них. Вот. Следующий фрукт из категории... Какой категории? Наверное, из категории съедобно я вот напишу именно, что кокос. Я не знаю, многие люди думают, что кокос – это орех, но это неправда. На самом деле кокос – это фрукт. И именно если говорить как вот вкус, вот этот кокос, то я могу есть, но я небольшой фанат. Я знаю, что моя мама, она очень любит есть кокосы, но для меня это съедобно, но это не очень вкусно. Однако я люблю пить воду кокоса. Вот вода кокосовая – это вкусно. Да. Но если говорить про сам фрукт, то съедобно. Следующий фрукт – это апельсин. Да, я думаю, что апельсин – это как бы самый главный цитрусовый фрукт, но для меня он, конечно, ниже мандарина, потому что мандарины, их намного легче чистить, да, мы говорим чистить, вот, чистить мандарины, да, чистить. В этом контексте это означает как to peel, вот. Да, мне нравится чистить мандарины быстро, легко, с апельсинами трудно, они чуть-чуть жесткие, поэтому неплохо. Следующий фрукт, который я бы сказал, это вкуснятина, да, но это правда вкуснятина, это личи. Я очень люблю личи, однако нельзя их есть очень много, потому что один раз я купил, когда я жил в Ханое, на севере Вьетнама, там выращивают, не в самом Ханое, но вокруг, очень много личи. И я так много ел эти личи, они были такие вкусные, такие дешевые, однако, когда вы едите слишком много личи, ваше тело, ваша кровь, она разогревается, и потом у меня было под мышками здесь очень много фурункулов. И это было очень больно, потому что это нехорошо. Поэтому я люблю личи, это вкуснятина, но я не могу много есть. Да, это вкуснятина. Я не могу это отрицать. Так, еще осталось несколько фруктов. Давайте посмотрим. Так, рамбутан. Да, рамбутан, я думаю, это неплохо. Да, я могу есть, например, моя жена очень любит есть рамбутан. Это такой маленький и очень волосатый
да, фрукт, но там большая косточка, так же, как и в лонгане, да, и поэтому это, ну, не очень большой вкус ради этого, открывать его трудно, да, и вот пытаться как-то есть, да, мне намного нравится больше. Вот из этих всех фруктов я ставлю неплохо, да, потому что их всех чуть-чуть трудно открывать. Следующий фрукт это называется карамбола по-русски, но по-английски называется starfruit. Вот эта карамбола, это выглядит как маленькие звездочки, да, вы видите? Вот, и это он неплохой на вкус, такой съедобный, но тоже довольно кислый, не сильно сладкий, но я могу его есть, да, например, вот этот змеиный фрукт я совсем не могу есть, а этот неплохо. Вот. Другой фрукт, который мне просто нравится, просто вкусно, это папайя. Раньше я очень много ел папайи, но сейчас я думаю, что это просто вкусно. Да, если вы не ели папайю, то я вам очень рекомендую. Есть такие оранжевые папайи, есть желтые папайи, есть красные папайи, разные, да, но во Вьетнаме их очень легко. У меня на самом деле в саду растут папайи, и, конечно, они были очень вкусные. Вот, но все равно в целом это просто вкусно. Следующий фрукт – это дыня. Дыня, я думаю, это неплохо. Да? Дыня, в России люди очень часто едят дыню летом, и, конечно, она как арбуз, но арбуз мне нравится больше. Он более сочный, там больше воды, да, а в дыне, она бывает неплохая, бывает так себе. Вот, поэтому в целом дыня это неплохо. Следующий, конечно, это лимон и лайм. Конечно, я не могу сказать, что они вкусные, потому что они не вкусные, да, но они кислые, они очень кислые. Но это все равно хороший фрукт для, например, напитков, да, для чая я всегда добавляю. Поэтому я могу есть, да. Вот, я могу съесть чуть-чуть лимона, чуть лайма, но это не мой любимый фрукт. Следующий такой необычный фрукт называется звездное яблоко. Тоже съедобно. Небольшой вкус. Он какой-то немножко такой кремовый, но там мало мякоти. Да? Мы говорим мякоть. Тоже интересное слово. Мякоть. Да? Мякоть это как, получается, как можно сказать meat, но это именно как фруктовое. Вот. И там немного мякоти, и она, я не знаю, несколько раз я ел, и там были маленькие червячки. Поэтому в целом я небольшой фанат, но это съедобно. Другой фрукт, который мне кажется вкусным, это драконий фрукт. Да, я бы подумал, что это вкуснятина, но на самом деле обычно он не супер вкусный, он такой средний. Однако, если его заморозить и добавить в смузи, то получается такой красивый розовый смузи. Да, мне вот именно для смузи нравится. Я утром могу есть и смотреть и думать, как вкусно и красиво. Вот, поэтому у него не сильный вкус, но очень хорошо его есть после еды. Потому что он освежает твой рот, потому что очень много воды. Ну и осталось еще 3 фрукта. Смотрим, значит, у нас есть вот маракуйя, как мы говорим, да, или по-английски называется passion fruit. Значит, маракуйя, вот многие тоже думают, маракуйя, она кислая, как лимон, однако очень зрелая маракуйя, она не кислая, она чуть-чуть сладкая. И она похожа на вкус на одну ягоду, которая растет в Сибири, называется облепиха. Поэтому мне нравится маракуйя. Я добавляю ее тоже в кашу, иногда в смузи, или просто ем так. Вот. А другой фрукт, который, я бы сказал, должен быть очень вкусным, это называется гуанабана или саурсоп. Вот. И он очень большой, вот такой. Однако он похож на вот это сахарное яблоко, но с ним проблема, что много раз, когда я его покупал, он быстро портился. То есть он был твердый,
Казалось бы, я думал, что он еще не зрелый, да, важное слово зрелый, да, зрелый фрукт. Зрелый — это значит как вот ripe. Вот, то есть обычно он очень долго зреет, да, созревать, to ripe, но потом, когда я его открываю, он уже черный. Непонятно. Поэтому я бы поставил вкусно или вкуснятина, но вот из-за этой проблемы неплохо. И последний как сказать, последний по номеру, да, но не последний по важности, конечно, это король фруктов, дуриан. Да, дуриан, король фруктов. Многие люди говорят, что он пахнет ужасно, но вкус неплохой. Для меня, когда я приехал во Вьетнам, я почувствовал запах дуриана, я подумал, боже мой, какой интересный фрукт, какой необычный, да, какой ароматный, и мне так понравилось. Однако, когда первый раз я попробовал на вкус, даже не сам фрукт, а только, это называется дуриановый пирожок, называется баньпия, я очень люблю это. И мне показалось немножко странным на вкус, как будто бы чеснок или лук, вот. Но потом, со временем, я стал есть больше и больше, и мне стало больше нравиться. И сейчас я очень люблю дуриан. Я считаю, это очень вкусный фрукт, это вкуснятина. Однако, конечно, он очень дорогой. И да, много его не съешь, я думаю. Но, тем не менее, мне очень нравится делать с ним разные блюда. Я ел один раз пиццу, такая сладкая, или как пирог с дурианом. Было очень классно. Или мороженое. Ну вот и все. Это мой список. Надеюсь, вам понравилось это видео. И напишите в комментариях, какие фрукты вам нравятся. И согласны ли вы с моим рейтингом фруктов? Если не согласны, пишите. Если согласны, тоже пишите. Мне будет очень интересно об этом узнать. Возможно, я забыл какие-то фрукты, которые вы любите. Тоже запишите об этом. И как всегда, большое спасибо всем моим патронам, а особенно моим супер-патронам, таким как Джош, Джоэл, Джефф, Андрея, Холли и Брюсли. Если вы также хотите меня поддержать, вы знаете, что делать. Переходите вот сюда по ссылке. Ну все, всего хорошего, кушайте вкусные фрукты и пока-пока!